Узбекистан. Для меня эта далекая страна немного загадочна, как отдельный мир. Мне давно хотелось прокатиться там на поезде. Узбекистан – бывшая Советская Республика. Одна из крупнейших стран Центральной Азии. По сути, огромная пустыня. Пустыня, скрывающая легендарные города. С невероятной тысячелетней историей. Настоящие жемчужины. На этой планете не так много мест, которые каждый мечтает увидеть раз в жизни. Вот он. Момент, которого я давно ждал. Это она. Площадь Регистан в Самарканде. Я не ожидал, что здесь будет так просторно. Это огромная площадь. Тут все впечатляет. И размеры площади, и изящество украшений, и элегантность ее архитектуры. И самое главное, что мы сразу чувствуем, что это древняя история. Это место завораживает. И я хочу им насладиться до того, как сяду на поезд. Самарканд был одним из самых важных городов на Шелковом пути. Сегодня на этой площади все чисто, все идеально. Но когда-то это был центр города с огромным количеством людей. Повсюду шла торговля. И эти три огромных памятника, которые окружают площадь, раньше были медресе. Построенные в 15-16 веках, медресе были исламскими университетами. В них изучали религию, а также астрономию, математику, философию. Сотни студентов жили прямо здесь, в своих школах. Самарканд – это настоящая жемчужина. И даже вокзал выглядит величественно. Впереди мой первый поезд в Узбекистане. Интересно, а как он выглядит? Добрый день. Здравствуйте. Ваш билет. Спасибо. Место 29. 29, 29, 29. Добрый день. 29, 29. 29. Это здесь. Что ж, все удобно, хорошо организовано, просторно, очень тихо, все продуманно. У каждого свое место, приятная музыка. Я совсем не ожидал такой атмосферы. Самарканд, Ташкент. Привет. Я смотрю, у вас тут завязался разговор. А можно присоединиться? Можно? Да, давай. Как тебя зовут? Филипп. Филипп? Да. Файзума. Файзума. Айзума. Файзума. Да. Файзума. Да. Файзума. Файзула. Тяжелый язык очень. Филипп, а чем ты занимаешься? Мое хобби — путешествия и поезда.
А мое хобби — борьба. А, вы борец. Это же видно. Я тренируюсь с весами. Да, и сколько вы поднимаете? Больше 100 килограммов. А узбеки все такие сильные. Когда я на вас смотрю, фигура у вас... Ого-го. Да, это у нас от природы. Еще мы много едим. Здесь обожают плов. Плов? А что это такое, плов? По-узбекски будет ош. Плов или ош, ясно. И из чего этот ош? Плов — это из слова палов. Палов — это узбекское слово. А рис с чем? Масло, мясо, морковь, соль, лук, 2 штуки. Рис с маслом, морковью и луком. Крепковато. Это национальное блюдо. В нем много калорий. И оно очень вкусное. И вы готовите плов дома? У нас все мужики знают плов готовить. Я так скажу, мужчины его готовят даже лучше. В приготовлении плова они дадут фору женщинам. Так что плов — это мужское блюдо. Он получается лучше и вкуснее, когда его делает мужчина. То есть он лучше, когда его делает мужчина? Именно так, да. А вы молчите. Вы согласны, что плов получается лучше, когда его готовят мужчины? Да, я согласна. У мужчин всегда получается лучше. Да, значит, согласны? А почему лучше? Мужчины не думают о том, на чем сэкономить. Они всего кладут вдоволь. Получается. Ясно. И часто вы готовите дома плов? Нет, дома я обычно готовлю другие блюда. Я не люблю все время готовить. Мужчины гордятся своим пловом, но они готовят только его. Так что пусть получают удовольствие, пусть хвастаются. А я немного отдохну. Понятно, спасибо. Филипп, у тебя сильные руки? Нет, что вы, я же проиграю. Это совсем не сложно. 1, 2, 3. Давай, держись. Невероятно. Нужно больше плова есть. Точно, нужно больше плова есть. Я сдаюсь. Из-за плова. Я приезжаю в столицу Ташкент уже в темноте. Мне очень интересно, как теперь выглядит столица Средней Азии. До 91 года это был Советский Союз. На следующее утро я понимаю, какой это удивительный город. Кругом роскошные, внушительные, впечатляющие здания. Чувствуется, что Ташкент хотят сделать витриной страны. Здесь широкие проспекты, много зелени, но иногда встречается советский стиль. Город был отстроен заново в 60-х годах после землетрясения. Самые оживленные места в Ташкенте – это рынки. Смотрите, здесь торгуют прямо с грузовиков. Очень удобно. А тут детский уголок с кроватками. А эта кроватка сделана в узбекском стиле, с перышками. Интересно, а зачем здесь эта дырка?
Салам. Здравствуйте. Это типичная узбекская кроватка? Да, такие кроватки подходят для малышей до 2 лет. А это дырка? Зачем здесь дырка? Смотрите, в дырку ставят вот такой горшок. Получается что-то вроде туалета. Горшок ставят вот сюда. Туалет? Да. Туалет. Мы кладем матрас. Потом кладем на матрасник. Потом нам нужно постелить простыню. Потом мы берем вот такую штуку. Это для мочи ребенка. Это для мальчиков. На самом деле это очень удобная система. Мы ставим ее вот так, прямо в горшок. Помещаем в него пенис ребенка. И моча течет прямо в горшок. Подгузники не нужны. Вот так. Но это же невероятно. Вы вставляете пенис сюда, а ребенок лежит на спине? Да. Но как же? Он же шевелится. Ребенок шевелится, это штука, она же не удержится. У нас есть система, чтобы хорошенько привязать ребенка. Вы что? Вы хотите сказать, что вы фиксируете ребенка? Но тогда вы... Но я все равно не понимаю, как это. Если вы правда хотите понять, как это устроено, я живу недалеко. У невестки маленький ребенок. Я могу вам показать. Хотите? Да, очень хочу. Отлично. Мы пришли. Сюда? Да. Ничего себе. У вас красивый дом. Добро пожаловать. Это дом моих родителей. Прошу. Да. Я уже слышу ребенка. Салам. Здравствуйте. Привет. Здравствуйте. Какая славная. Привет, малышка. Это моя внучка, Аминарон. Привет, Аминарон. По-моему, она не очень рада. Я ее возьму. Пойдемте, уложим ее вместе. Хорошо. Идемте. У нас кроватка, как на рынке. Да? Иди пока к маме. Видите, такая же система. Горшок, как на рынке. Сверху пеленка, чтобы завернуть ребенка. И пипетка. На рынке была другая, для мальчиков, а это для девочек. Да. Они не очень похожи. Это для девочек. У них разная форма, но суть одна. Понятно. А как вы это делаете? Иди ко мне, милая. Тихо, тихо. Тихо, солнышко. Вот так, хорошо, вот так. Тихо, тихо. Вот так. Хорошо, вот так. Тихо, тихо. Осторожно. Тихо, тихо. Вот. Вот так. Все? Мы укладываем ножки вот так. Потом ручки. Прямо и заворачиваем. Нужно хорошо запеленать. Тише, детка, тише. Тихо, тихо, тихо. Теперь еще полоса сверху. Вот так. И теперь завязываем.
Вы что, ее блокируете полностью? Да? Теперь можно спать. Видите, она спит. Я все равно не понимаю. Я вижу, что это работает, она уже спит. Но это же ужасно, держать так ребенка. Нет, это полезно. Она лежит ровно, все вытянуто. Ножки прямо, ручки тоже вытянуты. И угол наклона головы, шеи идеальный. Она правда уснула моментально. Не понимаю, по-моему, ребенок должен шевелить ручками, ножками, а тут все привязано. И для меня это очень странно. Это идеальное положение для сна. В остальное время она, конечно, может двигаться. Она играет вот с этим. Видите? Я правда в шоке. И такой способ так всегда делали в Узбекистане. Не только в Узбекистане, но и, например, в Курдистане. Так делают по всему региону. Это наша традиция. Сегодня молодежь про нее забывает, хотя это отличный способ успокоить, усыпить ребенка. И они спокойны, они чувствуют себя в безопасности. Это очень хорошо для их равновесия. Вы говорите, что молодое поколение уже не хочет так делать. А почему они не хотят? Молодежь теперь стала ленивая. Они думают, что такими кроватками сложно пользоваться. Они считают, что подгузники более практичны. Им лишь бы нарядить младенца помодней. Это самое важное. Для них дети как куклы. Они не осознают последствий для здоровья ребенка. А потом бегут к врачу из-за проблем с ножками. Из-за подгузников у малышей ножки кривые. Я совсем не ожидал такое увидеть. Вы меня правда удивили. Спасибо. Не за что. Теперь вы знаете дорогу. Заходите в любое время. Будем вас ждать. Очень мило. Спасибо. Когда они подрастают и их выпускают из колыбельки, жители Ташкента начинают ездить и регулярно пользоваться метро. Оно правда того стоит, чтобы его посетить. Неплохо, совсем неплохо. Это как кусочек московского метро. Настоящий дворец. Дворец для людей, дворец под землей. Метро построили при Советском Союзе. А вот и поезд подходит. Сверкает фарами. Старое, доброе, советское оборудование. Тут все буквально дышит Советским Союзом. Станция называется «Космонавтлар», что означает «космонавты». И действительно мы видим Гагарина. Вот он собственной персоной. А прямо напротив первая советская женщина, побывавшая в космосе. Валентина Терешкова. Она, очевидно, отправилась в космос с букетом цветов и с красивой прической. Меня волнует один важный вопрос. Что, кроме плова, едят мужчины, чтобы быть сильными? Что едят узбеки? Что заказывают жители Ташкента? Меня ждут в одной небольшой семейной ферме. Они занимаются доставкой
традиционных узбекских блюд на дом. Так. Узумзор 8. Это здесь. Узумзор значит, так называется улица. Переводится виноградник. Улица Виноградников 8. Ладно. Идем в сад. Привет, салам. Привет. Как дела? Я уже чувствую. Я чувствую аромат. Ух ты. Привет, салам. Я как раз вовремя. Салам. Здравствуйте. Вы опаляете горелкой? А зачем нужна горелка? Чтобы все почистить. Эта штука шумит, просто жуть. Будет же привкус горелого. Не горелый не будет. Все почистим, обработку сделаем, потом сварим. Чтобы не было шерсти. Я даже не знаю, что сказать. Чтобы не было шерсти на голове, что мы едим? Да, мы все почистим, шерсть не будет. А тут что вы чистите? Да, вот видите, там уже. Это ножка защитная, вот это защищает, когда они ходят вот так. Здорово. Забавно, я и не знал, что на копыте тоже есть нежные части. Интересно. А что вкусней? Какая часть лучше? На мой взгляд, все вкусное, а так язык у нее хороший, вкусный. Когда мы обжарим, все почистим, она вообще вкусный будет. Это какой-то заказ? Это вы должны доставить кому-то в городе, да? Да, заказ. Калапача – национальное блюдо наше. И очень наш народ любит это блюдо. Подносить им такое блюдо. Я никогда не видел, чтобы варили целую голову сразу. Да, когда кладем туда, вот видите сами, специи, и через 3 часа эта голова съедобная, очень прекрасная. А можно подойти понюхать? Это мне? Я попробую бульон. Да, неплохо. Это вкусно. А почему вы режете ее на куски? Так, наверное, было бы, по-моему, так было бы проще. У нас по традиции, если кто заказывал это блюдо, они в ляга ставят целиком. Вы подаете голову целиком как блюдо? Хотел бы я на это посмотреть. О, да, ну и режешь, кушаешь. Вот она. Это уже готово? Это так выглядит? Да, это готово. Немного отдает. Даже не знаю. А впрочем, неважно. И вы отправляете это все клиентам? Прямо так? Если попросят, мы разделим. Самое вкусное место я сейчас ему дам. Попробовать. Тут же череп и все. Череп. Язык. Я хочу, чтобы вы это попробовали. Вот это нас попробуйте. Это что, лучше? Это язык. Очень вкусно. Правда, вкусно? Отлично. Хорошо проварено, нежно. Да. Совсем не похоже на то, что мы видим. Важный урок. Страшненькое не всегда плохое. Это важно помнить. Наоборот, тоже бывает. Это гош. Это мясо. Это что? Руками можно? Вот так? По-моему, не слишком элегантно.
Ну, совсем неплохо. Да. На вид тут сплошной желатин. Обычно желатин несъедобен. Он отвратительный, а здесь он тает на языке. Как такое возможно? И это сейчас вы кушаете, это свежее, только что сварился. Скажу честно, я доволен. Это вкусно, правда. Браво. Глаз. А это место можно кушать. Да? А многие отказываются есть глаз? Или все соглашаются? Некоторым нравятся мозги, мозг здесь есть. А тем, кто отказывается от глаза, дают только полпорции, да? Нет, они все мужики. Я все-таки попробую. Это не так легко. Ладно. Разом. Вкус желатина. Мне нужна вода. Минутку. Сейчас я его запью. Он, конечно, желатиновый. В нем чуть больше желатина, поэтому он чуть тверже и труднее жуется. Это чувствуется. Но на самом деле, если забыть, что это глаз, то нормально. Когда вы так улыбаетесь, я готов съесть что угодно. Спасибо. Спасибо. Супер. После этого вкусного блюда, и главное, в приятной обстановке, я с нетерпением жду шанс оказаться в скоростном узбекском поезде. Да, в Узбекистане они тоже есть. Это вокзал Ташкента, столичный вокзал, такой внушительный. Из зала ожидания я попадаю на платформу и иду к поезду, которым все гордятся. Вот он, узбекский конкурент Сапсана. С узнаваемым острым носом и утиным клювом. Любители скоростных поездов сразу узнают испанский стиль. На самом деле эти поезда делают в Испании. Это испанская марка Talgo. И в Испании эти поезда часто называют «эль пато» — утка. Мы поедем на узбекской утке, но здесь его зовут не утка, а Афросиаб. Это древнее название города Самарканд. И поезд разгоняется до 250 км в час. 5. Вагон 5. Он вон там. Мне нравится форма проводников. Салам. Здравствуйте. Сейчас. У вас даже на галстуке есть название поезда. Да. Здорово, спасибо. 7, 7, 5, 6, 7. Салам. Привет. Вы меня ждали? Ну? Обстановка привычная, только по-узбекски. Ташкент, Бухара. Я вижу половину вашего лица, но вы вроде и симпатичная. Спасибо. Спасибо большое. Вы говорите по-французски? Кофе? Круассан? Да. Это будет сложно. Самса. Самса. Да, самса. Я знаю. Это с мясом. Мясо. Да, есть. Мясо на завтрак. Вы так любите? Не, я не ем мясо на завтрак, я просто вас угощаю. Я попробую самсу, но мясо на завтрак — это же вредно. Неплохо?
А на каком языке говорят в Узбекистане? Я все время слышу разную речь. Тут в Узбекистане узбекский, основной язык узбекский. Ну, русский тоже, русский, потому что Советского Союза все-таки много осталось. И русские туда тоже есть. Есть русские школы, есть русские, да. Да? А есть те, кто не говорит по-русски? Или не говорит по-узбекски? Есть такие люди, которые говорят только по-узбекски, чисто по-узбекски. Но я наполовину. У меня мама русская, а папа узбек. И поэтому я говорю на русском. Но я знаю узбекский. Узбеки, которые говорят в основном по-русски, это потомки тех русских, что приехали сюда... Когда? Давно? Еще во времена Советского Союза? Историю, ну, когда вот пришли русские, и получилось смешание. Ну, вот некоторые... В основном получилось как? Мало кто русский брал узбечку. Да? А почему это было популярно? Ну, я же не это самое. Так получилось. Ну, потому что вот узбеки в основном ездили в армию служить. Там знакомились с русскими. А, потому что узбеки могли знакомиться с русскими девушками. Понятно. Да, больше было браков, считай. Узбеки женились на русской. Да, больше этих браков было. Но они, может быть, хотели больше культуры русской. Чтобы было больше в Узбекистане русской культуры. Потому что вот русские все равно они были чище. Они больше культуры принесли в Узбекистан. А как сегодня смотрят на потомков русских и узбеков? Нет, дистанции, но есть родители, которые могут быть против. А так дистанции нет. Нет. Если вот очень многие... Вот, узбеки сейчас тоже едут в Россию, зарабатывают, и тоже знакомятся с русскими, и могут там даже и остаться. Понятно. Я совсем не говорю по-узбекски. И хотел бы выучить пару слов. Например, как будет... Ну, не знаю... Как дела по-узбекски? Хандайсыз. Как? Хандайсыз. Хандай. Хандайсыз. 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 Да. Хандайсыз. Хандайсыз. Рахмат. Бонжур. Бонжур. После этого небольшого урока узбекского мне хочется двинуться чуть дальше. Дальше на запад. Если мы посмотрим на карту, то увидим, что в Узбекистане нигде ни с какой страны нет выхода к морю. А ведь еще не так давно в Узбекистане было свое море. Аральское море. Вернее, не море, а огромное соленое озеро. Одно из крупнейших на планете. Море всего за несколько десятилетий, ставшее пустыней. Это правда впечатляет. Здесь больше нет ничего. Ничего, совсем ничего. Только песок. Сухой ветер. Тишина. Несколько брошенных лодок. Это потрясающе. И трудно представить, что там, прямо там, было 4-е по величине озеро в мире. Оно было в 2 раза больше Бельгии. Свежее, как и положено, большому озеру. В нем была жизнь, в нем было много рыбы. В то время рыбу отправляли отсюда по всему СССР. В 60-е годы в СССР решили провести орошение в обширных степях Казахстана и Узбекистана, чтобы засеять их хлопком и пшеницей. Для этого часть рек, питавших Аральское море, перенаправили, что привело к одной из крупнейших экологических катастроф XX века. Аральское море высохло. Зрелище поразительное. Например, здесь я вижу лодки, которым так и не удалось добраться в порт. Этот маленький городок сейчас находится посреди пустыни, а когда-то это был остров в открытом море, где кипела жизнь, где трудились сотни рыбаков.
Здесь невыносимо жарко. Ветер сухой. Пейзаж в стиле безумного Макса. Мне посоветовали найти одного из немногих рыбаков, кто еще остался здесь. Мне стало интересно, что он здесь ловит. И мы встречаемся посреди пустыни. Это должно быть здесь. На этой дороге. Соседи тут точно не замучают. Я слышу шум мотора. Это мотоцикл, но с тележкой. Салам! Привет, как дела? Салам? Владимир? Да, это я. У вас отличный мотоцикл. А как называется такая штука? Мотоцикл плюс тележка для грузов. Это старый мотоцикл. Еще советский. Да? Да. Это Урал. Самый крутой мотоцикл в то время был. Такой крепкий? Да, надежный. Сколько ему уже? Ну, на вид сколько сдашь? Как мне? Лет 50, не меньше. А это что за травка? А, тимьян. Зачем вы его возите? И потом это делают от сглаза. Ясно. Тимьян помогает? Реально. Вот сейчас у вас черноглазые все стоят. А у него не черные глаза, у него карие глаза. Добрые глаза, их сразу видать. У него взгляд такой яркий, веселый, всегда в глазах блеск. Очень приятно. Только смотрите, не влюбитесь. О, я люблю только женщин. Вы такой веселый человек. А можно посмотреть, как вы работаете? Че, братан, поехали? Окей. Да, мне куда? Туда? Садись. Вы даже ковер мне приготовили. Окей? Он пыльный. Все? Контакт. По виду не скажешь, но едет эта штука быстро. Что заставляет вас кататься по дну исчезнувшего моря вот так? Я понимаю, что вы уже привыкли, но вас это еще трогает? Настроение хорошее, но грустно, когда воды нет. Все время песок, глаза светит, пыль, это все мешает. А когда море, тогда хорошо, воздух свежий, дыхание приятно, хорошо. В общем. Это вода? Да. Море высохло не все. Вот оно, Аральское море. Тут вода. На сегодняшний момент где-то 35-40 метров глубина осталась. То, что осталось, продолжает уходить или уже нет? Нет, она понемножку начинает это. Сейчас меньше уходит, но лето жарко, даже видно вот постепенно, как вода уходила. Вот смотри, море стало уходить, это было 60-е годы, когда из России русские океанологи приезжали, у них свои корабли были, 3 корабля, они полностью изучали море каждый год, из года в год.
То белое, что мы видим вокруг моря, те пятна, это что, соль, которую оставляет море, когда отступает? Вот белая полоса, видишь, это соль. И она разлетается и летит. Ну, как ученые сказали, даже к вам в Париж прилетает. На улице походишь по Монмартру и... Соль, что ты чувствуешь на губах, она отсюда, с Орала. Я съезжу на Монмартр, проверю. То, что здесь есть соль, это не слишком хорошо? Отрицательно. Соленая почва только саксаул растет и тамарикс. Ну, еще другие травы, которые соль не боятся. А остальное... Вы ловите рыбу там, внизу? Да, выброс идет с моря, и по берегу мы его собираем. Мы еще не доехали. Вперед? Вперед. Мы выдвигаемся в сторону этого странного пляжа. Но внезапно поднимается сильный ветер. Небо почему-то становится белым. Солнце, кажется, исчезает за пеленой. Что-то щиплет глаза. Атмосфера абсолютно нереальная. Туда? Забавно. А что мне лезет в глаза? Это что, соль? Или песок? Что? Соленый песок. Давай я тебе полью на руки, это умоешься, и все будет хорошо. Давай. Снимочки. Лучше? Нет, хватит. А вы ничего не чувствуете? Я же местный абориген. Лет 20 на Орале поживешь, и все будет окей. Хорошо. И будут у тебя такие голубые глаза, как у меня. Давай, мой дастархан, покушай хлеб. Стукаться надо, что ли? Надо же, здесь так быстро меняется погода. Утром такая погода тихая, в обед уже сильный ветер, вечером снова тишина. И часто так бывает. Буря с солью и песком. Все зависит от метеоусловий. Погодные явления — это в разные времена года все время по-разному. Климат стал таким резким, когда высохло море. Ну, на нашей территории, в смысле, в бассейне Аральского моря, ну, ближе всего это Муйнак, где-то за 20 градусов температура была, почти под 30, морозной. И в следующие годы там 35 вообще было. Вот море до половины, больше половины замерзало, хотя соленость у нее, видишь, большая. 30 градусов? Ну так. А вам море не хватает? То, что раньше было, это даже с этим, то, что сейчас есть, представить нельзя где-то однозначно. Мне приходилось часто на моторной лодке с ним вместе ездить по морю и еще, центр моря. Ой, это со слезами на глазах. Когда видишь сейчас и то, что было раньше, у меня за одну жизнь ничего нет. Ну, в смысле, моря нет. И в памяти людей, но большинство уже этих людей, которые по морю ходили, рыбаки, это уже многих нету. В море совсем нет рыбы? А почему ее здесь нет? В этой соленой воде никто не выживает. Последняя рыба, которая была, это камбала. Где-то в 2003, 2004, 2005, не далее, чем в 2005 году все вымерло. Рыбы больше нет. Тогда что вы тут ловите? Завтра пойдем посмотрим, и ты все увидишь. Ладно. Завтра, так завтра. Если глазами не увидишь, не узнаешь.
Завтра будем ловить рыбу там, где ее нет. Другая рыба есть. Надо же, мы идем прямо по соляной корке. Просто не верится. Соль. Соль, соль, соль. Что вы ищете? Тима, есть, вот, но мало. Это они? Это что? В песке? Артемия. Артемии? Я вижу тут яйца. Яйца с червячками посередине. И вы это что, собираете? Яйцо рачка. Это для корма рыб. Его в воду бросают, 24 часа выклевывается рачок. Планктон. Потом рыба его сразу становится большая. Растет быстро. Корм для породистых рыб. Плюс еще идет на фармацевтику, на биокрема. Woman, женщины. Я не знал. А почему Артемии откладывают здесь яйца? Она, значит, раньше была, она может миллион лет лежать вот там, вот, в песке. Условия появились, она сразу прошел, и из яйца получается рачок. И пошла жизнь. А, надо же, как интересно. Значит, рыбы здесь больше нет. Но какая-то жизнь все же есть. В настоящее время, да. Рыба не может в такой соли жить. А рачок как раз это его стихия. Он именно в соленой воде. И когда соленость превышает за 100. Невероятно. Так или иначе, жизнь, она везде пробьется. Вот соль. Когда сильный ветер, отойди. Когда сильный ветер, это все. И Париж. На Монмартр. Монмартр. Когда почувствуешь соль на губах, знай, она сорала. Этот порошок похож на стиральный. Такая же текстура. Нормально? Полезно. Йод. Йод? У кого щитовидная железа, это нужно. Не соленый. Сильно соленая. Да? Ну, морская. Надо у моря спросить. Тайна Аральского моря. Вот Артемий еще. Точно. И дорого стоит такая кастрюлька? У рыбаков по-разному принимают. В зависимости от качества. Появилась Артемия. Ребят, у молодежи, там, ну, кому до 60 лет, появилась эта возможность заработать немножко. Ну, сезон такой небольшой, где-то 6 месяцев. Земля, море, вода все равно человека кормит. Такая катастрофа – хороший урок для нас. А вы философ? Я нет. Нет? Все равно я рад нашей встрече. Большое спасибо. Крепкое рукопожатие местного рыбака. Да, я не шучу. Узбекского рыбака.
Узбекистан — суровая, мощная земля с особой энергетикой, которая чувствуется сразу, с невероятно богатой историей и культурой. Многочисленные испытания сформировали у этих людей уникальный характер. Мне будет трудно это забыть. Даже труднее, чем сам Узбекистан. Ведь люди — его главное сокровище.